Good evening, 47. Your destination is the Paris Fashion Show by Sanguin, one of Europe's leading couture brands. Your targets are Sanguin owner Viktor Novikov, a former oligarch turned fashion mogul, and his partner Dalia Margolis, a retired supermodel, an iconic power couple on the global fashion scene, and two of the most dangerous people in the world. Novikov and Margolis are in fact the ringleaders of Iago, an enigmatic spy ring that deals in the global elite's most valuable secrets. Unscrupulous and opportunistic, Iago has caused disastrous security leaks all over the globe. When Crimean separatists caused a deadly meltdown at the Odessa nuclear power plant, Iago gave them access to the plant security network. And when the Delgado drug cartel shot down the plane of President Hernandez and his family, Iago provided the classified flight plans. Now Novikov and Margolis have obtained a knock list of British undercover agents, which they plan to sell at a secret Iago auction during the Sanguin show. So our client, MI6, need us to stop the ringleaders before the knock list ends up in the wrong hands. The Sanguin show will be swarming with security, and Viktor Novikov will be the focus of everyone's attention. But despite his posturing, he is merely the money man. The real target is Dalia Margolis, beautiful and brilliant. She is a master manipulator and the true brains behind Iago. Two targets, a highly public event. At first glance, an impossible task. Then again, I do know how you love a challenge. I will leave you to prepare. Всем привет, дорогие подписчики и гости канала, с вами снова Зарбаба, и мы продолжаем проходить игру Hitman. Welcome to Paris 47. The show is just about to start. This is the red carpet event of the season, and the guest list is a veritable who's who of the global fashion elite. You will find Viktor Novikov basking in the spotlight, while Dalia Margolis hosts the heavily guarded auction on the second floor for a group of Iago's top customers. Now, event security will keep a watchful eye on any suspicious activity, but I trust your timeless look shall fit right in. Mm-hmm. Так, значит, начинаем. А, давайте посмотрим сначала на карту. Так, это не то. Карта. Я здесь оставил в тайнике отмычку. Вот он, тайник, лестница в подвал. Так, это первый уровень. Это второй. Ага, на первом уровне. Так, и как туда попасть на первый уровень? Можно, в принципе, попробовать через центральный вход. Давайте посмотрим вообще. Так, светиться не будем на камеру. Усмирять пока никого не будем. А, у нас Париж пока последняя миссия. Эпизодов больше нет. Поэтому сейчас мы с вами убьем, конечно, эти две цели, выполним задание, а потом попробуем повыполнять разные способы и возможности убийства. Потому что здесь их очень много. Даже есть возможности какие-то. Можно, в принципе, и возможностями попользоваться. Ну вот, испытания, убийства дофига, открытие всяких уловок. В общем, всего валом. That is Viktor Novikov, head of Sanguin and ringleader of Iago. Quite the resume. Так, под лестницей находится тайник. Я так полагаю, это не здесь. Где-то здесь, по-моему, должна быть дверь. Да, вот она, дверь. Ага.
А вот и мой тайник. Так, отмычку взяли. Молодцы. Можем выйти. Так, надо наблюдать за целями. Куда они сходят тут? Одна вот здесь, вторая цель на третьем этаже. А мне сюда можно? Stop, you look fine. I know I look fine, but he's like a Greek god or something. I can't believe he's actually here, you know, like in the same room as us. Ну, раз мы нашли эту возможность, давайте воспользуемся ей. 15 секунд славы. I suspect that Iago used his fashion models to infiltrate the lives of the rich and powerful, and Kruger is likely one of their spies. His face paint conveniently obscures his features. And the two of you already share a striking resemblance. В показе принимает участие знаменитый Хельмут Крюгер. У вас с ним скулы одинаковые. Хельмут Крюгер недавно встречался с Далией Марголис, подозревая, что Яга использует модели, чтобы шпионить за богачами и знаменитостями, и Крюгер один из таких шпионов. Нам повезло, вы с ним здорово похожи друг на друга, к тому же его лицо скрыто под гримом. Окей. Так, узнать побольше. Ever wash it again? Yeah, I saw you blush earlier when you put on his makeup. Oh, what can I say? I'm human. How about that? Sorry, sir, we're upping our security measures. Ладно, понял я. Please, go back the other way. Так, надо посмотреть на карте, где эта возможность находится. А она здесь и не пишется никогда. Виктор Новиков, кстати, цель недалеко. А, ну вот он. Так, хорошо. Маскировка есть. А вот куда спрятать тело, пока я не вижу. Сюда никак нельзя. Странно. А, вот. Так, допустим. So, I was in the bathroom before and I heard these guys talking about. Listen here, I can't have any male beauticians prancing around. What the hell is that about? What the fuck? I mean, you pussies need to find a real job. Be a man for crying out loud. Now piss off. Okay, give me that pose you did in the Jordan Cross video. You know, the black and white one with the ultra slow motion. Oh, yes! Блин, он меня палит. Oh, you know what I'm talking about. И как же на минус я должен о нем узнать побольше? Так, просто так тогда не пробраться. Сюда вообще, по идее, вряд ли меня и пустят. Так, это у нас ванна-туалет. Но тут никого нет. О, тихо. Палево. Палево. Как же про него узнать-то поближе? Получается, надо как-то к нему подойти, что ли?
А может, за ним надо следить? И его оглушить? Так, может, как-то за ним проследить надо будет? Далья? Helmut. Not yet. I go on in a few cycles, I think. I have. I think I'm in, but I want to be clear on a few details. Fine. I'll be up after the show. Yes, ciao. Так, отлично. Переодеваемся. Ну, давай, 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 тащи тело. Взял. Давай, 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 по бырику, по бырику. Нахера ты его бросаешь? Отлично. Так, позвоните Марголис. Ну, давай, позвоним. А каким это образом сделать? Наверное, надо в инвентарь залезть. Да, тут как-то нету инвентаря тоже. Я думал, телефон какой-то есть. Я телефон уронил, что ли, его? Helmut Kruger. Wow, you're handsome. О. Отлично. Далья, Helmut here. Remind me again, where were you supposed to meet? Second floor, Voltaire suite, next to the auction. Got it. You want me to drop by now, or... No, no, it's essential that you walk the runway. Do the job, and come see me right away. Нанести грим. О как. Ну, давай нанесем. А что у тебя с рукой-то? Телефон-то я вроде уже убрал, успокойся. Вот красавчик, молодец. Воспользуемся этой возможностью. Просто мы сейчас узнаем с вами карту. Потому что благодаря вот таким вот возможностям можно спокойно узнать карту всю. Что где находится, что надо делать первым действием. Потому что здесь есть такие возможности, как устранить цель без маскировки. Причем обе цели. Это же интересно выполнять такие задания. Но перед тем, как выполнять такие задания, надо, конечно же, знать карту всю от А до Я. Mr. Kruger, need a touch-up, I see. No problem, just sit back and relax. Won't take a second. Appreciate it. Отлично, хороший макияж. There, you are all set, Mr. Kruger. Good work. Wow, thanks, Mr. Kruger. Break a leg. Все, встаем, пошли. Пройдите по подиуму. Ух ты, ничего ж себе. Ну, пойдем, пройдемся по подиуму. Так, здесь не то. Ох, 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 минута славы, в натуре минута славы. А, отлично. Красавцы, минуту славы получили. Так, теперь с ней надо встретиться. Окей. Надо найти теперь лестницу. Где тут можно вообще подняться? По идее, вот здесь какая-то есть лестница.
Сейчас мы тут пробежимся. Тут туалеты. Лестница именно вот здесь. Окей, допустим. Угу. Так, а вот и подъем наверх. А что такое за возможность? Слиться с окружением? Под официанта, а. Под официанта нет. Helmut Kruger. Wow, you're handsome. Здорово, здорово. Здорово. Все меня прямо знают, и прям такой знаменитость. Access to the auction and a private audience with Dahlia Margolis. Nice. А, так, яд есть. Я могу либо здесь ее придушить, да и сразу заныкать. Ну, как вариант, почему бы и нет, да? Ну-ка, попробуем. Либо пристрелить, либо задушить. А, ну ты так не дашь, не душишь. Значит, получается только пистолетом. Виктор Новиков is next. Так, одну цель устранили. Здесь полежи. Так, испытание одно пройдено. Хорошо. А, я мог, в принципе, тут посидеть. И, наверное, с ней побазарить. Но! Сколько испытаний прошли? Так, незамеченное убийство, все отлично. Травить бокал мы с вами не будем. Надо найти этого Новикова. Вон, внизу, внизу Шлиндейт. Пойдем посмотрим. Вот такой маскировочкой, кстати, можно все осмотреть. Перед тем, как покинуть. Так, он внизу. Значит, надо его внизу и найти. Вон он. Окей. Иди сюда, Новиков. Ты следующая жертва. А. Слушай, будет здорово, если его можно будет травануть. За барной стоечкой, да? Но мне-то надо достать где-то форму официанта. А лучшим вариантом, наверное, будет вот этот вот парниша, который здесь стоит спокойненько. Прямо возле туалета. А я его нельзя, кстати, этот... А, вот, можно усмирить. Так, цепляй тело. Так, маскировочка. Избавляемся. Так, бокалы. Вот есть бокал. А где Новиков-то? Блин, уперся, гад. Уперся. Ну, ладно. Сейчас мы либо здесь вот дождемся просто, либо попробуем сейчас травануть. Какой-нибудь... А какой-нибудь стакан не получится травануть, потому что у нас не берет он. Да, тут всякие другие пьют. Тут надо смотреть просто, где он именно бухает. Так, а с кем-то базарит по телефону. Так, а здесь что можно сделать?
Ослабить вентиль, отсутствует гаечный ключ. Но это надо каким-то этим механиком быть. Так, вот, попёрся, отлично. Glass of Cremant, please. Thank you. Take it easy. Да расслабься ты. Вот какой бокал-то травануть? Victor, there you are, finally. Come join us for a drink. Wakefield Studios wants to meet you. I'm getting drunk the second my shift's over. What's your step, clown? If Julian wants to play the movie version of me, that guy, he only had to ask. Так, он только базарит. Когда будет бухать? Мужик, слушай. Seriously, come join us. Perhaps later. There's something I need to attend to. Слышь, ты чё бухаешь? Он не бухает. Ему вообще по барабану. Так. А, это все не канает. Где-то здесь он должен с кем-то бухать. Просто он сейчас будет там с кем-то разбираться. А с, насколько я помню, по трейлеру он будет разбираться именно с каким-то там китайцем. Просто, блин, тут все подряд бухают. А надо именно травануть тот бокал, который именно он будет пить. Как только это выяснить, какой ему бокал нужен, пока что-то непонятно. Просто надо следить за ним. Вот он, в принципе, сейчас, наверное, сюда пойдет опять. У него такая ходьба по кругу. Во, он с китайцем, вот с этим приперся, он с китайцем. С ним он должен был разобраться, когда болтал с тёлкой. О! Испытание очередь, да? Ну-ка. Возможность. Это мы сделали. Вот, напиток смерти. Раз мы уже переоделись. Эта возможность была потеряна. То есть это на время надо вообще. Так, выберем вот это и посмотрим. И что здесь? Так, она показывает либо вниз эту возможность. So like ну да, вниз указывает. Указывает вниз. А где здесь есть лестница вниз? Ага. А вот здесь есть крысиный яд. Понятно. Всякие ножи. Это лестница наверх. А как же вниз-то попасть? А, вот. What the hell is a bare-knuckle boxer? What? The sanguine boss, Novikov.
asked if I could make him one. Oh, that. Yeah, shit. I forgot. It's a cocktail. His favorite, apparently. The palace owner, Mr. Laren, left us the recipe, but I think I left it down in the basement. I was gonna copy it out and laminate it, but... Who cares? According to staff, Viktor Novikov's favorite drink is a rather obscure cocktail known as a bare-knuckle boxer. The recipe, however, has been misplaced in the basement. Sounds like a chance opportunity to get on Novikov's good side. Напиток смерти. У Новикова есть любимый и очень малоизвестный напиток. Похоже, тут не обойтись без эксперта. Судя по словам обслуги, любимый напиток Новикова – редкий коктейль «Боксер без перчаток». Его рецепт по ошибке оказался в подвале. Неплохая возможность сыграть на слабостях Новикова. Booze is booze, right? Nah, I shouldn't really go look for it. Man pays our wages. В подвале? Или все-таки вот здесь? Нет, в подвале все-таки. А тот дружище меня знает и палит. Это плохо. Так, здесь меня никто не палит. Отлично, этот меня не знает. Хорошо. Так, осмотреть. Так, станьте барменом по коктейлям. Да я без проблем. Быстренько мы выйдем. Оба-на. Все. Не запалился. Declare, son. I think there's someone ordering a gazpacho. Yes, sir. Yes, sir. Could be a hell of a lot worse, sir. Very well. So, сейчас быстренько встанем барменом по коктейлям. Nice work, 47. Time to mix up a storm. Нет, отравлять мы будем с вами. Либо в туалет его отвезти. Либо пузырек с таблетками смертельный яд. Давайте используем смертельный яд. Хорош. Теперь что? Ждем Новикова. Он, по идее-то, сам должен подойти. Но я его нигде не вижу. А, вон он стоит сзади. Слушай, дружбан, давай, тут тебя коктейль дожидается. И что-то он какой-то без этот... Без цвета и запаху. Так, это у нас что? Лебедку отпустить. Люстры, наверное, попадут, понятно. Где жертва? Новиков, ты идешь с... Куда-то вообще ушел, непонятно. Я же не могу взять бокал. Блин, надо на цель найти. Credit you for years. What makes you think she'd be after money? Chalk it up to life experience. Ну и куда ты попёрся, слушай, дружище? Курить начал.
Не, ну ты собираешься идти в бар бухать или нет? По-моему, тебе пора. Нет, ты так не думаешь? Оу. Навеков. Во, пошел. Вот так и будете болтать здесь. Может, надо как-то его позвать, чтобы он пошел именно в бар. Не, куда-то идет. Куда-то сейчас пойдет. Так, пошел вроде в бар. Пошел вроде в бар. Блин, теперь там стоит. I mean, who is this guy? What kind of man enters a heavily guarded government building, kills an FSB section chief, and sets him up as a US spy without even breaking a sweat? Where'd you find this guy anyway? See, that's the thing. He found me. He knew the FSB were investigating my past. And he knew all about Iago, using models as Trojan horses, everything. A guy like that. Let's just say you let him do most of the talking. Still, the whole dossier. Some price for a day's work. Well, I'll be damned, Philip. You and Dahlia actually agree on something. Come on, back inside. Да, давайте уже бухнете в конце концов. Идем, я коктейль дам. Давай, давай, поближе. О, видал? О, коктейль. Как ты любишь? Ну, бухни. Да бухни ты в конце концов. Стакан стоит уже сколько можно. О, о, молодца. Both targets are down. Great work. Now head towards an exit. Прием, прием. Несчастный случай. Так, мне надо будет этот обратно вот этого переодеться. Прикольно у него маскировочка такая. Хотя уже макияжа нет, да. Зато можем, мне кажется, на вертике смыться. Официантам вряд ли получится это сделать. Оу, да, круто. Париж днем раньше. Kamarov is gone. I set him up as a Langley spy. It's quite the scandal at the FSB. His death will not be investigated. Your turn. Very well. The secrets of the global elite. 5 years of work. Everything we've collected. This thing makes WikiLeaks look like a gossip rag. The pen beats the sword, huh? I have found that whoever wields the sword decides who holds the pen.
smile, Victor. Your reputation is safe. Now run along. I'm sure you have pretty dresses to attend to. Victor, good luck with the show. I have a feeling it's going to be the one you'll be remembered for. Ой, у нас тут шпион. Так, 1000 за каждый получается. Надо было, наверное, все-таки с ней поговорить. Круто. Круто. Кухня в маскировке. А сарай. Гардеробная. Сразу в маскировке. Снайперка. Ну что ж, дорогие друзья, на сегодня все. Продолжим уже в следующей серии. Продолжим именно уже с других вариантов убийства. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, вступайте в группу ВКонтакте, все ссылочки под видео. С вами был Зарбабай, спасибо за просмотр, увидимся в следующих прохождениях. Всем пока!